Я не знаю. Так, всем привет. Сегодня я вам обновление. А пока что я буду показывать интересные моменты, правда, я почему-то забавилась. Или топливо и тушенку. Так, сейчас мы апнем левел костра. Так, и тушеночки. Так. О, стиралки заспавнили. Так, мои стиралочки не брать. Все, у нас уже 5-й уровень костра. Так, тут мои стиралочки. Магазин. Вот бы мешки нормальные заспавнили. Так, кидаем все в верстачок. Нам заспавнили красные сундуки, а также заспавнили, естественно, куча просто еды, столько много, что даже не помещается в мешок. Вот мешки. О, бензопила! Обалдеть! Бензопила мне выпала с первого же сундука. Итак, заспавнили некромага нам заспавнили, и нам дали алмазное дерево. И я его сейчас рублю. Опа! И где алмазы? А, вот они, блин, все трясет неудобно. Нам заспавнили всем класс некроманки. И сейчас нападение огромного культиста. Где когда обычные культисты нападают. Нам заспавнили адские шлемы. Потом была раздача алмазов, но я была немного далековато от костра, и я чуть-чуть опоздала. Ну ладно, ничего страшного. Я сейчас быстренько прибегу на базу, поэтому... После этого закончилось обновление, и нам показали кат-сцену. Ух ты, тут конфетки какие-то, может кто-то новенький будет. Кто новый будет. Так, что-то у меня забавилось. Так, и культистики просятся к фее. А у феи все так украшено, к Хэллоуину. Так, а чего он туда просит? Так, трик or treat. Трик or treat. Так, культист стукает в дверь. И что у нас дальше происходит? Сейчас мы узнаем. Они хотят, что они хотят? Они хотят, чтобы фея дала им конфет. Но она от них сейчас просто захлопнется. Я уже видела это конце. Так, она отшвырнула этого красненького культистика. Вечно этому красному не везет. Что-то, я не знаю, что с ним. Почему такая раздолбанная? А это что такое? Итак. Happy Halloween. Типа счастливого Хэллоуина. I have a question. I have important things to do. Times I do a little dance. Иногда я глупая, нет, даже жуткая вот это вот добавили. Капец. Мне она очень не нравится. Просто. Я танцую как-то так страшно. Так, а классно добавили или нет? Так, сейчас посмотрим. О, гамблер в стоке. Сейчас я куплю гамблера. Вот. Да, гамблер, все, есть. Мне надо открыть 70 сундуков, чтобы перейти на следующий.